У нас с вами большая ответственность. Мы создаем новое. Давайте мы представим, что мы сегодня с вами присутствуем на открытии. Каждый из вас нашел на своем стульчике конверт и, естественно, его открыл. И каждый из вас сегодня стал свидетелем открытия новой жизни, зарождения новой жизни добра. Поэтому сегодня я рада вас всех приветствовать на открытии журнала «Золотой Поток каких-то мероприятий, событий, тренингов, презентаций, фестивалей в моей, в нашей жизни, в жизни моих друзей, как раз породил такую идею рассказать о том, как мы живем. Журнал, он, на мой взгляд, Уникален и индивидуален тем, что он освещает какие-то добрые, позитивные жизни, знаки в нашем мире. То есть делает акцент на свет, на добро. Именно этим он и хорош. То есть его можно даже назвать духовностью, духовным журналом. Очень много людей готовы статьи, статьи написать, рассказать о себе. Кто-то чай хорошо там, значит, заготавливает, ферментирует его, продает, знает все его свойства целебные, кто-то умеет этот чай правильно заваривать, раздевать. Вот, собственно, то о каких-то мелочах, о каких-то вещах вот, проявляется вот, такая вот добрая духовная позиция. Духовность — это, наверное, отдавать больше, чем получать. Это вот такая сила внутри, которая позволяет тебе служить людям, делать что-то во благо, даже ну, не задумываясь, что там будет взамен, какие будут выгоды и так далее. I'm sure i Какой-то программа начинается или какой-то хорошая вещь получается. Вы всегда тоже какую-нибудь мантру исполняете. Я вам открою маленький секрет. И всей команды, кто занимался творением этого журнала, у нас нет журналистов. И никто этим никогда не занимался. Он просто взяли, решили и сделали. Но вообще город призван служить вам. И золотой город далеко не надо сидеть. Он внутри каждого из нас. И этот журнал он лишь светит, освещает тот путь к самому себе, внутрь себя. Я хотела вам сказать, что в моей жизни был самый счастливый день 6 лет назад, 15 апреля. У меня родился сын. И вот 6 лет спустя, 15 апреля, родился наш журнал «Золотой город». И я не верю в случайности, и я знаю, что это очень хороший знак. Я верю в то, что всем свет преломляемый через разные фильтры. И наш журнал это калейдоскоп, игра цвета и света, который вполне может дать импульс каждому для роста, раскрытия и творчества. Я очень счастлива объединить в одном информационном пространстве глубокие и уникальные взгляды на возможности стать ближе к своей природе, к самому себе и к божественному У нас. И люди, о которых мы пишем, это путешественники, художники, маги, психологи, врачи, музыканты. В той точке, где ярок свет, отыска, что горят внутри. Проснуться, замедлив бег, и дать себе прорасти. Мозаикой соединив различных путей узор, и миру шепнув любви. Напишем мы о родном в том городе, где живем, где каждый по духу свой, где люди, как мычки, сплетают цветной обзор, где улиц знакомых пульс мы чувствуем всей душой. Ты нам уже так любим, верим, город наш золотой. Спасибо. Наша клава — это пространство развития, пространство обмена драгоценным опытом. И мы очень любим наших партнеров, так как вы вносите частичку в себя, частичку вкладываете в свою душу в то, что вы делаете. А мы, в свою очередь, рассказываем о вас, даем вам дружескую поддержку. Внутри как вас есть свой бизнес, свои интересные проекты, которые мы тоже хотим освещать и рассказывать первикам чтобы они понимали, в каком прекрасном месте они живут. Это называется «Бег в мешках». Я познакомилась со статьями, которые там опубликованы. И они связаны все тем, что они, по сути, все как ответ на какой-то общий запрос. Там везде есть какие-то конкретные советы, там везде есть конкретные решения, которые помогают как-то людям э, двигаться по своему пути. И я, я очень хочу пожелать чтобы людей, которые принимают в этом участие, становилось все больше и больше светлых, замечательных и стремящихся, скажем, к единству и Давно хорошо. Очень рады, что здесь состоялся, впервые состоялся такой журнал. А мы, мы бы сами хотели у себя в Кирове такой журнал организовать. Быть, зайти мы сюда и приехали, посмотреть, как это делается, как это началось и что из этого получится. А может быть, скорее всего, даже мы будем как-то сотрудничать. Поэтому, естественно, я желаю большого успеха этому проекту. Мне очень радостно, что он есть, и пусть у вас все сложится. Все новости наполнены сложными событиями. Экономика, политика, кризис, непонимание. И так важно, чтобы люди помнили о любви, чтобы люди помнили о добре и о том, что именно это составляет суть каждого из нас. И только на волне любви мы можем найти взаимопонимание, услышать друг друга и вспомнить, что на самом деле мы люди одна семья, большая семья, живущая на большом космическом корабле планеты Земля. И я очень рада, что в этом нашем любимом родном городе, который стоит на реке, которая со мной сокрытие переводится как любовь, как любовь, живет, проявлен и будет светить людям город золотой. А мы и на вятке этот город. Поскольку этот журнал, он является неким м, контрастом, то есть все зависит от восприятия человека, да, то есть можно жить в золотом городе, можно жить в грязном городе. Тут мы выбираем все сами. А, это фотография из города Дели. И э, она в какой-то мере также символизирует вот этот выбор. И чтобы творцы этого журнала помнили всегда о том, что в любой ситуации есть всегда выбор, как воспринимать ее позитивно или иначе. Вот, я хочу им подарить то пространство, где они творят, чтобы у них э, висела такая работа. И э, в журнале вы можете увидеть мою статью о диджейдо медитации, которая в последний раз проходила в этом замечательном пространстве в кафе Злаки. здорово, что журнал «Золотой город» вышел в преддверии того, что перемены будут в середине июня. И, соответственно, если до июня определенные вопросы будут разрешены и на определенный этап выйдет учреждение или там человек, его начинание, то на протяжении следующих двух лет это будет есть. Соответственно, если на плаву успехи продержаться, кризис вам не страшен. Соответственно, золотой город поздравляю с тем, что они успели сделать это до этого перехода. озаряющий, солнечный, озорной, добрый, творческий, родной, незабываемый, красивый, божественный, спокойный, просторный, чистый, богатый, лучезарный, родной, духовный, культурный, веселый и восторженный.